Один наш знакомый, фанатичный рыбак, почти каждую свободную минуту уделяющий поездкам на любимый пруд и тихим посиделкам с удочкой. Он даже прикармливает рыбу по составленному лично расписанию. Ездит мужчина всегда в одно и то же место, тихий пруд недалеко от города. Во время очередной поездки к пруду он увидел маленького щенка, стоящего в воде возле берега. Щенок не отзывался на голос и никак не реагировал на появление человека. Вода была холодной и грязной, но мужчина зашел в нее и вытащил животное на берег. Щенок начал понемногу шевелиться, но на человека по-прежнему не реагировал. Оставить малыша в опасности возле воды мужчина не смог и, отложив на время рыбалку, повез пса к ветеринару. Диагноз врачей – истощение, а еще отсутствие слуха и зрения. Ветеринары смогли определить примерный возраст – 6 месяцев или несколько старше, хотя из-за плохого питания и болезней выглядела собака не больше трехмесячного щенка. Возможно, в развитии малыш отставал изначально, а заметив это, хозяева выгнали его, а может, сказалось длительное недоедание. Малыша назвали Гарри и на несколько недель оставили лечиться в клинике. Первые дни ушли на то, чтобы стабилизировать состояние собаки. Он еле держался на ногах, все лекарства приходилось вводить с помощью капельниц. Животное было напугано и из-за стресса начало грызть все вокруг, поэтому в его клетке не оставляли даже миски с едой. Только через неделю пес смог подняться на лапы и немного простоять на них, а еще он понемногу начинает видеть, хотя зрение пока не фокусируется. Гарри начал замечать свет и различать силуэты. Постепенно возвращается и слух, собака начала реагировать на свою кличку. Чудо в виде полного выздоровления ветеринары не обещают, но при должной заботе животное сможет вести полноценную жизнь. Друзья, спасибо, что просмотрели эту историю. Пожалуйста, если она вам понравилась, поделитесь ей со своими знакомыми. Не забудьте подписаться на канал и поставить лайк.